Доброго дня усім любителям аматорського футболу. Ми сьогодні знаходимося у будинку футболу і в гостях у легендарної людини гравця збірної СССР, заслуженого тренера України, ветерана Київського Динамо і дуже хорошої людини Йожефа Саво. Йожефа, доброго, доброго дня вам. День. Буквально декілька запитань. По-перше, хотіли щиро вам подякувати за те, що відвідували знову ж таки нагородження, церемонію. Хлопці були вражені, всім було дуже приємно отримати призи з ваших рук. В двох словах ваші відчуття під час. самой церемонии награждения христианского баналии. Ну я хочу сказать, что вы как -то только позвонили, вы ж помните, я же в общем-то сразу дал согласие, потому что я уже бывал у вас и знаю, что атмосфера очень приятная, и когда оттуда выходишь, ты чувствуешь себя каким-то бодрым и молодым, в общем-то, это очень важно для меня, особенно, потому что мне ну, уже, в общем-то, немало лет. Я за приятные слова. И мне было приятно встречаться с вами, со всеми ребятами. видел, что в прошлом году, что в этом году полный зал, да, даже не вместило всех желающих. Молодцы, здорово. Е, ну и до, питань, у нас есть такие, как, как до фахивца. скажи, пожалуйста, вот одна из команд задала такое вопрос, как мотивировать своих игроков, это вопрос организаторов, э, до подальшего, до гри футбол, когда иногда, знаете, боти опускаются руки. Какая мотивация моя быть? Ну я не знаю, чего опускаются руки. Дело в том, что это такой чемпионат любительский. И, наверное, все ребята, которые приходят играть в футбол, они очень любят этот вид спорта. И они любят футбол, и поэтому приходят играть. Ну а во-вторых, это, это здоровье самое главное, потому что можно вместо футбола идти куда-то выпивать или еще то курить чего там там травки какие. Вместо этого люди идут, получают здоровье, встречаются вместе и проводят время. Это прекрасно, это самое лучшее, что может быть. Скажіть, будь ласка, е, от у нас ліга все-таки аматорська, як ви говорите про. Е, ну, Граємо просто в своє задоволення для здоров'я, але все одно хлопці вони залишаються чоловіками, вони мужніють, ростуть, і кожен з них хоче стати фахівцем у своїй справі. Чи є можливість от уже у дорослому віці, там, 16 років, стати, можливо, тренером професійним, можливо, гравцем-професіоналом? Це має бути талант від Бога, чи все-таки праця? Ну, Діло в тому, що талант потрібен, обов'язково. Если ты хочешь быть тренером, то это только талант, потому что э, нужно еще учиться. Потом без этого не бывает. Потому что тренер должен все время совершенствоваться. Как бы ни было. Сколько бы он ни работал, все равно он должен учиться, совершенствоваться. Вот мы, допустим, каждый. Месяц, хоть я не работаю уже тренером, я имею ввиду э, в командах мастеров, все равно практически каждый месяц куда-то ездим, летаем, э, вот, учимся, то в Голландии, то в Германии, перенимая опыт, как они работают с молодежью, это очень важно для человека, вот, а если какой-то молодой человек, не играющий большой футбол, любительский футбол, хочет стать тренером, то это очень просто, надо идти учиться. Надо идти учиться, получать лицензии, С, потом Б, потом А, ну и самая концовка это ПРО. Но это годы проходят, это учеба, он когда наберется опыта, наберется всего то, что творится в мире, потому что футбол все время прогрессирует. Вот и надо с этим прогрессом и шагать в ногу. Может быть, с него станет хороший тренер. Посмотрите, есть же примеры Мауриня, который, в общем-то, он играл в молодости, получил травму. И пошел, в общем-то, по этой дорожке. И стал тренером великим. Дякую за информацию, за такую корисную, действительно. И буквально несколько слов, пожелания участникам Христианской футбольной лиги ну как, я уже говорил об этом, и я хочу поздравить всех ребят с тем, что они очень любят футбол. Я же видел это и почувствовал на себе, что так же любить футбол, как они любят. Вот, и давайте встречаться почаще. за интервью, хочу